Всем привет! Сегодня я вам буду показывать уйти от карты. Вы, надеюсь, набрали, я потому что не смотрел. Так, значит, пацаны, заходим вот сюда, в God Maps. Вводим сюда айдишник. 1, 2, 4. 104, по-моему, там. 8, 5, 4, 6 и 5. Вот, о, видите? Зёверфлор. Самая моя любимая флор. Пойдемте сходим на этот оверфлор. Я выходить. Ну, не на телефоне, потому что на телефоне вообще играть не умею. Вот, видите. Да ебать, просто пиздец. Пиздец, просто ебать. Вы видите, что это за херня ебаная? Ладно, все, я больше никогда не буду играть на телефоне в Оверфлор. Пиздец. Я сделал ID, хотя это должен быть Rainbow Rider. Ладно, ну я вам еще покажу. Все, вот. Не только ID, но я его кое-как запомнил, так что обязательно ставьте лайк. Ну, если вы его хотите увидеть, набираем. Вот так вот, это ладно. Я наконец-то еще одну ID нашел. Вот. Жесть. Ебать, я не знаю, куда идти надо. Ебать.
я не знаю, куда идти, блядь, надо. Yes, блядь! Я не знаю, куда идти было. Вот видите, ебать, просто хуйня, просто эта каска ебаная. Видите, что за ебаная карта? Все, запись отключается.